Доброе утро. Как дела, нормально? Я согласился на предложение Начмеда Савчук, и вот уже месяц работаю ординатором местного роддома. Веду прием в женской консультации и дежурю в отделении гинекологии. А коллег, похоже, интересует только один вопрос. Почему я променял столицу на провинцию? Я не знаю, променял ли. Пока у меня все еще чемоданное настроение. Я не стану это обсуждать не только с коллегами, но и с отцом. Зачем тревожить его проблемами, в которых я и сам еще толком не разобрался? Ром, подожди. О, здорово. Здорово. Ром, опаздывай. Ну да, иду. Алло. Да, пап, выписывают? Ну, отлично, дождись меня. Я на 5-минутку и к тебе. Пока, целую. Ну, а теперь о приятном, коллеги. Вчера вечером мэр подписал распоряжение о создании на базе нашей больницы Центра репродуктивной медицины. Так что выходим на новый уровень, друзья. И с оборудованием нам поможет. Но у нас помещений свободных нет. Под Широкого центр создают. Валентин Иванович, центр будет создан на базе женской консультации. Естественно, вы, как заведующий, примете в этом самое непосредственное участие. Ну, а специалисты? Широков, Квитко начнут работу. Ром, ну, построен весь центр, это ты да я, да, мы с тобой. Лев Борисович, у вас есть какие-то вопросы? Не, все понятно. Все понятно. Ну, замечательно, прекрасно. Тогда все за работу. Спасибо. Лёва! О, Ирка, привет. О, привет. Как ты? Хорошо, спасибо. Уже принимают? У них 5-минутка, значит, будут минут через 30. О, боже мой. Девочки, кто в этот кабинет последний? За мной будете. Ну что, такси будет минут через 5? Ты как, нормально себя чувствуешь? Да, нормально, сын. Спасибо тебе, что возишься со мной. Пап, ну брось, ну что ты говоришь? Так, дальше я сам. Пациентки твои, наверное, заждались тебя кабинетом. У меня прием через 10 минут, я все успею. Сейчас, прости. Алло. Да, Алена, здравствуйте, узнал. Ну, знаете, я сейчас не в столице, я… Да, далеко. Ну, вы не расстраивайтесь. Я вам порекомендую очень хорошего специалиста. Да, все контакты оставлю. Всего доброго. Не волнуйтесь, все будет хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Не подскажете, у какого доктора лучше проконсультироваться? Подскажу. У своего. Вы знаете, я здесь впервые. На таком сроке первый раз к врачу. Вы что? Чем вы думали, мамаш? Вон, Широков Роман Алексеевич. Подойдите к нему, может, он вас и примет. Из-за меня бросать работу в такой престижной клинике, мчаться сюда. Это плохо для профессии, для карьеры, для твоей научной работы. Пап, ты, главное, сейчас не волнуйся. Хорошо? Тем более здесь у меня появилась возможность заняться репродуктивной медициной. Да. Пойдем, такси подъехал. Ага. Спасибо. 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 Пожалуйста. Как маленькие дети. Ну что, срок 22-23 недели. У кого наблюдались до этого? Вообще не наблюдалось. Сегодня первый раз. В смысле? То есть у вас есть какие-то дела поважнее, чем собственный ребенок? Или что, идеальная беременность, ничто не болит, ничто не беспокоит? У вас отек, а с этим не шутят. Вот потом в родзале у вас будет. Доктор, я не хочу в родзал. В смысле? Сделайте мне аборт. Ах, вот оно что. Ну, это не ко мне.
Выслушайте меня, мне надо. Я... Девушка, я не буду вам говорить о нравственной стороне вопроса. Буду говорить с точки зрения закона. В нашей стране делать аборт на таком сроке категорически запрещено. Все разрешенные аборты можно делать в сроке до 22 недели. Называйте это как хотите, искусственными родами или еще как-то. Мне нужен аборт. Я заплачу. Вот направление на УЗИ. Сделайте все анализы. А потом поговорим. Спасибо. Это девочка? Да. А вот смотрите, видна ее ладошка. На ней... Давайте вместе посчитаем. 5 пальчиков. Носогубный треугольник. Никаких дефектов мы не видим. 2 предсердия, 2 желудочка. Ритм сокращения правильный. А это? А это желудок. А вот чуть пониже мочевой пузырь. А вот видите ребристость? Это позвоночник. От него отходят ребра. Невероятно. Все размеры вашего ребенка соответствуют сроку вашей беременности. На сегодня ваша малышка весит 873 грамма. Плацента нулевой степени зрелости. Это хорошо, именно такая должна быть. Количество вод нормальное. Шейка закрыта. Значит, преждевременные роды нам не грозят. Смотрите, она машет вам ручкой. Она приоткрыла ротик и что-то шепчет. Вы слышите? Доктор, у вас только что была моя сестра Ольга Гринь. Ну, значит, вы сестра Ольги Гринь. И это очень хорошо, что вы пришли. Почему? Ну, мне кажется, вашей сестре сейчас нелегко, и ей нужна ваша поддержка. Я всю жизнь только этим и занимаюсь. Ольга такая беспомощная, старше меня на 5 лет, а мне все приходится решать за нее. А сколько стоит аборт? Аборт невозможен. Хорошо, я попробую вам все объяснить. Вы видели Ольгу? Серая мышка, все одна и одна. И вот, наконец, в ее жизни появился мужчина. Серьезный, состоятельный. А этот ребенок может разрушить все. И в конце концов, каждая женщина имеет право решать, рожать ей или нет. Оле нужен аборт. Ей нужен ребенок. Сколько ей лет? 30. В прошлом веке таких называли старородящими. А вы решаете за мою сестру? Это вы решаете за вашу сестру. Выйдите из кабинета и не мешайте мне работать. Если Оля родит, она потеряет главное – своего мужчину. Ну не хочет он детей. Можно подумать, вы не встречали таких. У него сложный характер. Психотерапевт работает в соседнем отделении. До свидания. Не может быть, доктор. За что? Я так мечтала о ребенке. Ну, я должна сообщить вам о врожденной патологии плода. У вашего ребенка врожденная диафрагмальная грыжа. Это дырочка в диафрагме. Она провоцирует перемещение органов из брюшной полости в грудную. Это опасно? Конечно, очень внутриутробно. Пока легкие еще не раскрылись, точнее, они не работают, это мешает работе сердечка ребенка. А после рождения не дает расправиться легким. Он родится и умрет. Летальность такой патологии составляет до 95%. Аня, это моя девочка. Не надо мне этого показывать. Мне надоело с тобой возиться, как с маленькой. Ты не понимаешь, Андрей не готов снова стать отцом. И что ты вытворила? Ты готова его потерять? Ну давай, вперед! Может, Андрей передумает, когда увидит эту крошку. Да хватит пялиться на эту бумажку. Ну, неужели ничего нельзя сделать? Я была у Романа Алексеевича Широкова, и он сказал, что выход есть. Подождите, вы наблюдаетесь у Широкова? Нет, у Бондарева. Но речь идет о моем ребенке. Я буду консультироваться у разных докторов, чтобы понять. И если есть выход, почему вы мне ничего не объясняете про операцию?
Широков предлагает вам внутриутробную хирургию? Да, сейчас делают операцию ребеночку внутри утробы матери, но не все так просто. Я предлагаю вам проконсультироваться у Валентина Ивановича Бондарева. Если бы ты мне раньше сказала, что ты беременна, я бы давно договорилась об аборте. А теперь за это никто не возьмется. Доигралась? Аня, я хотела этого ребенка и надеялась, что Андрей, поэтому и молчала. Так, хватит, нам тут ловить больше нечего. Пойдем. Куда? Попытаемся найти нового доктора. Мне анализы надо сдать. Зачем? И так ясно, что делать. Да, здесь грыжа. И что? Этого мало? Я не понимаю, зачем вы обнадеживаете пациентку, Роман Алексеевич. Она сейчас рыдает в моем кабинете. Да при такой грыже показано прерывание беременности. Роман Алексеевич, а почему под кабинетом очередь? У вас прием? Чем вы занимаетесь? Мы тут с Наденькой спорим по поводу Аганезовой. Ну так там все понятно, прерывание. Да почему ж так узко-то? Здесь нужна внутриутробная хирургия. Вы, коллега, видимо, считаете, что по-прежнему в столице. Знаете что? Вернитесь в реальность. У нас таких операций никто не делает. Да и специалистов таких тоже нет. И сама операция крайне опасна осложнениями, вплоть до потери беременности. Но это единственный шанс спасти ребенка. О, Роман Алексеевич, вас мужчина спрашивает. С полным карманом. А, в смысле? Ну, в смысле финансово уверенный в себе. Наверное, хочет, чтобы его жена у вас рожала. Если вы хотите, я могу сама с ним поговорить. Нет, спасибо. Ну и ладненько. Вы меня искали, я слушаю вас. Ваша жена рожает. Нет, я хотел бы с вами поговорить конфиденциально. Ну, рассчитываю на вашу мужскую солидарность и понимание, доктор. Я вас слушаю. Тут? Да, здесь. Ну ладно. Я хотел с вами поговорить по поводу Ольги Гринь. Залетела подруга. А мне и так на шее двое. Представляете? На одни элементы пошел. Ну, я заплачу за аборт. Хорошо заплачу. Вы знаете, это подсудное дело. Это во-первых. А во-вторых, после этого у него вообще может не быть детей. Это я нормальное бабло, да, ну… Вас послать или сами уйдете? Че, принципиально, да? Ну да, как-то так. Вы сюда? Мне ж через месяц визу должны открыть. Думаешь, это просто, Ань? Столько бабла уже увалил, чтобы получить это легальное разрешение на работу в Польше. Понимаю. Это того стоило. Европа – мечта. Там же все по-другому. Жизнь как в сказке. Да какая сказка? Денег там просто можно заработать, вот и все. Я-то что? Я простой водитель. Говорю то, что думаю, без всяких там вот этих прикрас. То она меня только просто что-то не слышит. А меня она точно услышит. Да разве дело в этом? Понимаешь, она меня обманула. Она же знала, что ребенок-то мне не нужен. Других надо вырастить. Зачем эту нищету-то плодить? Понимаешь? Она делает все как хочет. Что-то врач конченый. Я к нему просто по-человечески подошел, а он как будто бы я какое-то пустое место. Да видела его нахал. Вообще, кто его спрашивал? Лезет не в свое дело. Успокойся, Андрей. Я тебе обещаю, этого ребенка не будет. У вас 3-4 недели. Ну, тут и говорить нечего. Прерывание по медицинским показаниям. Нужно аккуратно сообщить об этом Аганезовой. Других вариантов нет. Так и быть. Извините, я хотела спросить, а вместе с мужем можно прийти на УЗИ, чтобы и он увидел? Так вы же только вчера ко мне приходили. На следующий. Приходите. Спасибо, извините.
Валентин, вы поговорите с Аганезовой. Нет. Эту миссию я доверю Широкому. Он обнадежил Аганезову своими сказками о внутриутробной хирургии, так вот, пусть он ее подготовит к тому, что беременность необходимо будет прервать. Понятно? Да. И... да. А я своему мужу сказала: успокойся, Костя, у нас будет один ребенок и хватит. Нет, я обязательно второго рожать буду. У нас у родителей двое, я и брат. Такая поддержка в жизни. Ой, девки, а? Какие вы еще зеленые? 1, 2. Я вон 9-го буду рожать. 9-го? Ну, что ты подскочила? Ложись. У тебя матка в тонусе, еще родишь раньше времени. Вот чего меня сюда положили, а? Мне Пете моему нужно мед качать, а он каши детям варит, и ко мне по 50 километров каждый день наматывает. Что, девочки, добрый день. Как дела? Как чувствуем себя? Нормально, Роман Алексеевич, домой бы, а? Так, вот с вас, Галя, и начнем. Ну что, матка периодически приходит в тонус. Лежать надо, никуда не бежать, никуда не спешить, отдыхать. Куда тут спешить? Тут он от тоски мухи дохнут. Ну, хотите, спляшу. Андрюша, ты расстроен? Оля, а чего ты ждешь? Я что-нибудь придумаю. О чем ты думала раньше? Да, чувствую, придется придумывать мне. Нет, я сама, честно. Я разговор врачей слышала. Прерывание беременности на позднем сроке. Как у меня, по медицинским показаниям. Я разузнаю. Только не затягивай, Валь. И так уже... Андрюша, доктор сказал, что ты должен присутствовать на очередном УЗИ, чтобы посмотреть. Зачем смотреть на ребенка, которого не будет? Слушай, узнавай поскорее об этих медицинских показаниях и закроем эту тему раз и навсегда. Нет, Валентин Иванович, рекомендовать Аганезове прерывание я не буду. Что вы себе позволяете? Собственное мнение. Что мы с вами имеем? Спорное УЗИ. Вы рекомендуете пациентке одно, я рекомендую другое. Правильно? Ну? Весь мой личный опыт подсказывает мне, что если первичное УЗИ пациенту делает такой молодой специалист, как наша Надежда, Это я молодой специалист? то пациента сначала отправляют к диагносту более высокого уровня. Потом должен состояться консилиум, только после этого принимается решение. Ну, во-первых, я уверен в профессионализме Надежды Алексеевны. И я уверена. Аганезовой показано прерывание. Ну, конечно, это же проще простого. Ребенка нужно спасать. Я дам Аганезовой направление в столичную клинику. Я уже созвонился с коллегами, они готовы ее принять. Вы думаете, ее успокоят эти сказки? У нее даже денег не хватит до столицы доехать. Так, все, остановитесь, коллеги. Я сам сообщу Аганезовой о всех возможных вариантах, и она будет сама принимать решение. Все. Она знает обо всех вариантах. Валентин Иванович, я поговорю с Аганезовой, она ждет. Согласитесь, нам есть за что бороться. Вот упертые. Молодой специалист. Значит, если ребенку сделают операцию внутри меня, это еще не гарантия? Вы не о гарантии сейчас думаете, а о надежде. Потому что в вашем случае это единственный шанс. Я уже позвонил своим коллегам в столицу, вас примут, и я сделаю направление и приложу все ваши анализы. Это дорого? В вашем случае будет сделано исключение. Но после операции и рождения ребенка может понадобиться какое-то дополнительное лечение и особый уход. Какой? Ну, я не знаю, все будет зависеть от операции. Надежда Алексеевна сказала, что после такой операции могут возникнуть осложнения, и выкидыш может быть, и другое. Все это может случиться, я это не отрицаю. Но просто мне кажется, лучше использовать любой шанс, чем просто прервать беременность. Если ребенок больным родится, что я потом буду делать? Я не знаю, как поступить. Можно я еще подумаю? У нас нет на это времени.
Я еще раз хочу посоветоваться с Бондаревым. Но вы же знаете, что он вам предложит. На словах все легко. Операция, шанс. Что я потом буду делать, если вдруг? Послушайте, давайте мы с вами сначала разберемся с этой ситуацией. Я еще раз посоветуюсь, потом к вам зайду. Да, входите. Здравствуйте, можно? Да, Ольга, проходите, садитесь. Второй раз встречаю эту женщину. Какой? То, что сейчас вышла из вашего кабинета. И второй раз она так горько плачет. Аганезова? Да, она мечтала о ребенке. И что? У нее не будет ребенка. Почему? Тяжелая патология. А вам Бог шанс дал родить здорового ребенка. Ну так дайте ему жизнь. Вы никогда об этом не пожалеете. Вот анализы. Сдала. Ну что, все хорошо, я вас поздравляю. Этот шаг, он разрушит мою жизнь. Я так люблю Андрея. Послушайте, если у вас мужчина с тараканами в голове, это не значит, что нужно убивать ребенка. Вы же скрыли от него свою беременность. Значит, хотели сохранить ребенка. Очень. Ну так дайте ему шанс. Так боритесь до конца. У вас, может быть, не будет другого шанса. Я запуталась, доктор. Да. А что, Роман Алексеевич не убедил? Не спрашивайте меня. Сил больше нет. Как представлю операцию этому ребеночку несчастному, еще нерожденному делать будут. Потом вдруг и шансов мало нет. Не могу, лучше сразу. Хорошо. Да. Конечно. Вот. Да, без языка в чужой стране нелегко. Такое совпадение, я как раз в институте изучала польский. Ты мне позвонишь? Что-то долго Ольги нет. И ей еще нужен этот ребенок. Она сама как ребенок. Это утомляет, правда? Утомляет. Андрюш, не получается. Оля, а ты спросила о медицинских показаниях для прерывания? Нет, Андрюша, я не решилась. Доктор так искренне радовался, что у нас здоровая девочка. Оля, зачем ты все ломаешь? Ты что, не хочешь ехать со мной в Польшу? Ты же знаешь мою ситуацию, я ничего от тебя не скрывал. Ты сама согласилась, что нам не нужно. Андрей, не уходи. Я тебе не верю. Да успокойся, я его верну. На 6-м ведь месяце уже ж не сорвешь, беременная же. Извините, вы не видели, тут мужчина не проходил? Да вроде нет. Нет, видно, беременность можно сорвать на любом сроке. Но, как моя мама рассказывала, во время войны, насколько были тяжелые условия, это болевые, ну просто... Оля, идем. Андрей? Спокойно, мы его вернем. Ань, я уже не знаю, что мне делать. Я знаю. Идем в аптеку, нужно купить касторовое масло. Идем. Идем. Ну, Роман Алексеевич, ну я когда ведра тягаю, себя лучше чувствую, понимаете?
У меня такая бодрость, прилив сил, ну как после зарядки. А тут девчонок выписали, я одна. Я тоскую, понимаете? Мне хуже стало, я знаю. Так, Галина, вот именно потому, что хозяйство, муж, пчелы, эти ведра, кабанчики, будете лежать здесь. Девчонок мы вам организуем. У нас вообще койки не Роман задерживают. Алексеевич, там по скорой женщину привезли, глубокая недоношенность, роды преждевременные. Все, отдыхать. Потерпи, потерпи, милая, сейчас. Уже всех докторов на ноги подняли. Сейчас тебе укольчик сделают, осмотрят тебя. Потерпи, дорогая. Ну что там? Похоже, преждевременные роды. Лиза, я вчера ее осматривал, никаких симптомов преждевременных родов не было. Сейчас посмотрим. Ольга, что случилось? Пытались сами вызвать преждевременные роды? Что, решили помыть полы, окна в квартире? Что? Сделали клизму соляную или касторового масла выпили? Ольга! Операционную готовьте, скорее всего, кесарево, я пошел мыться. Оля, Олечка, ели сегодня? Ну, крошка, сейчас я расскажу, что тебя ждет. Это не страшно. Так получилось, что ты родишься раньше положенного срока. Хорошая новость. Рядом будет мама. Поверь, я знаю, о чем говорю. Ты быстро окрепнешь. Давно доказано, что даже самые незрелые младенцы видят и слышат гораздо больше, чем нам кажется. Чувствуют любовь. Ты не один. Ты справишься. Ну, готов? Девочка, по-моему, меньше килограмма. Минимальные шансы выжить. Интубируем. Ой, бедное дитя, бедное. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помоги, спаси. Ой, деточка, деточка, маленький, Господи. Какая деточка, Зой? Ну что ты причитаешь? Да. Такое горе. Родилось маленькое, меньше килограмма. Дышать само не может, глотать не может. Вот такое вот. Как? А как же оно тогда? Подожди, Зоя, а кто родился? Да, девочка, кажется. А как можно попасть в детское отделение? Тебе зачем? Ну как, может помощь какая-нибудь нужна, горе такое. Так, мамочка, знаешь что, спокойно. Ты лежи, а то еще своего, не дай бог, потеряешь. Того ребеночка навряд ли спасут. Почему? Ну, я ж тебе говорю. Ну, меньше килограмма-то, а? Ребенок на искусственной вентиляции легких. Кислород 60, принимает препарат Курасурф. Это хорошо. В отделении был? Последняя ампула. На сутки хватит. Давление держит самостоятельно, но было 2 приступа судорог. Понятно. Шансы низкие. Очень низкие. Роман Алексеевич, там родственница этой мамочки пришла. Я ей про ребенка ничего не говорила. Екатерина Сергеевна, пойду поговорю. Проходите. В общем, состояние вашей сестры нормальное, присаживайтесь. После кесарева она чувствует себя удовлетворительно. Делать какие-либо прогнозы относительно малыша я не берусь, потому что он в крайне тяжелом состоянии, вряд ли выживет. Но надежда есть. Понятно. А сестру можно увидеть? Нет, она в реанимации после кесарева. Вам не интересно, кто родился? Нет. Тогда мне интересно, а ваша семья и лично вы будете принимать участие в спасении ребенка? А в чем дело? Ну, вообще-то он умирает, а так ничего, мелочи. Все хорошо. Ваша сестра вызвала преждевременные роды. Ребенок родился недоношенным. Он не может сам дышать. Сейчас он на искусственной вентиляции легких. У нас в отделении оказалась одна ампула, дорогостоящее лекарство, которое помогает ему выжить. Дальше придется покупать. А сколько стоит? $800 одна ампула. Ну, у нас таких денег нет. Я понимаю. Ну что, как там Гринь? Уже отошла от наркоза. Хорошо. А состояние ребенка она знает?
Нет, но, по-моему, догадывается. Ну, еще бы. Если кто надоумил ее вызвать роды? Наверное, сестра идиотка. А у нас что, сегодня операция? Да. Готовим операционную. Бондарев будет делать прерывание на позднем сроке. Аганезовой. Ну что, как вы себя чувствуете? Голова кружится, подташнивает. Ну, это наркоз, скоро все пройдет. У вас дочка, мы с трудом ее спасли. Вы зачем вызвали роды? Понимаете, если бы вы этого не делали, то в срок родили бы здорового ребенка. Что с моей девочкой? У нее очень тяжелое состояние. Господи. Ей нужен дорогостоящий препарат, который помог бы раскрыться ее легким. Потому что сейчас она не может сама дышать. Вы должны об этом позаботиться. Конечно. У меня нет денег, но у Ани есть. Она одолжит. Я все сделаю. Как дела? Сегодня перевели с искусственной вентиляции легких на назальный препарат СИПАП. Хороший знак. Пытается дышать самостоятельно? Да, но сил для раскрытия легких не хватает. Даст Бог, даст Бог. Снова были судороги. Это плохо. Анемия? Нет. Признаков прогрессирующей пневмонии тоже нет. Ей бы курасурф. А родители обеспечат? Вряд ли. Так, мамочка, это что за ночные гуляния? А ну марш в отделение. Я Романа Алексеевича ищу. Зачем вам Роман Алексеевич на ночь глядя? Ну как это зачем? А ребеночек недоношенный. Я хочу спросить, может помощь какая-то нужна? Так, помощница, давайте в палату. Ну мы можем кровь сдать, понимаете? У меня, вот за дверью буквально муж стоит, он готов сдать кровь. Мамочка, милая, я вас умоляю, идите в палату. Если вас застукают врачи, будет горе. Вы лучше за собой смотрите, чтобы с вами все нормально было. Миленькая, но у меня все нормально. Угу. Ой, что такое? Ой. Нормально? У вас воды отошли. Добегалась? Теперь нам надо за тебя волноваться. Все, посиди тут, спокойно, я сейчас приду. Дыши, я сейчас приду. Я сейчас все вытру. Ну, что тут у нас? Роман Алексеевич, все в порядке, вы не волнуйтесь, я справлюсь. Главное, вы не волнуйтесь. Галя, хватит болтать, давайте мы поработаем. Я дышу. Я очень переживаю насчет этого ребеночка недоношенного. Говорят, он меньше килограмма вообще. Я Не прям надо себе как переживать. представила. Мамочки. Так, схваточка. Так, активно. Так. Оп. Еще раз. Так, не халтурим еще раз, не халтурим. Алло. Нет, я в реабилитационной. Нет, я ее не видела. Она может не выжить, Аня. Нужны деньги на лекарства, иначе... Не кричи, Аня, я слышу. Андрей, почему он не звонит? Хорошо. Так. Еще. Оп. Ну что, кто там родился? Богатырь какой. Ну, все хорошо. Мальчики, это хорошо. У меня 4 девочки и 4 мальчика, а теперь на одного пацана больше. Фу, это я чувствую еще одного. Девочку придется рожать. Уже решили, как мальчика называть? Петром. В честь мужа нет. Теперь-то он точно заслужил. Ну что, кто Петр Николаевич? Я.
Ну что, я вас поздравляю, у вас сын. Пятый, если не ошибаюсь. Спасибо, доктор. Это вам. А что это? Мед свой, натурпродукт. Ну, девчонкам на ресепшн дайте. А не знаете, как сына назвала? Петром. Галка. Меня Богорыч. Хорошо. Миленькая, не плачь. Ну не плачь, все будет хорошо. Ну увидишь, Боженька, он все видит, поправится твоя девочка. Смотри, вон как ты хорошо пошла на поправку. Видишь, вот уже тебя из реанимации перевели. И дочечка твоя поправится. Вот. Еще сутки наша недоношенная девочка продержится. Мамочка купила. Ольга Гринь. Дошло-таки до нее, что она натворила. Да нет, это не все. Вот заявление об отказе от ребенка. Черт. Она ж слезами умывалась, когда узнала, что от ее халатности ребенок может погибнуть. Откупилась лекарством. Дитё вообще ни в чем не виновата, понимаешь? Но она будет жить, вот будет. Ну вспомнишь мои слова, верь мне. Слышишь, ты только молоко сцеживай. Сцеживай молоко, слышишь меня, а то пропадет. Девочка твоя обязательно поправится. Зачем ты ее кормить будешь? Хочу, чтобы ты знала, что мы все за тебя кулаки держим, все, прям всем отделением. Она изменит свое решение. Знаете, Роман Алексеевич, я не знаю ни одного случая, когда отказницы уходили от нас с детьми. Вы знаете, я попытаюсь. Позвольте. Попытайтесь. Ну, солнышко, что-то ты сегодня себя у нас совсем плохо ведешь. Она знает, что ее мама бросила, она чувствует это. Когда было последнее кормление? Час назад. Да, солнышко, тебя сестричка кормила. Вкусное молочко. Скоро наша девочка станет здоровой и переберется из кювеза в кроватку. Ну что, пойдемте? Куда? Ну, я познакомлюсь с вашей девочкой. Вы ведь еще не видели ее? Не надо. Ну, почему? Надо. Скажете ей, я тебя искалечила, не дала тебе родиться в срок и здоровой. Пусть тебя другие теперь спасают. Хватит меня мучить, я и так. Да перестаньте вы рыдать передо мной. Вы должны перед дочкой своей каяться и вообще собрать это заявление. Я не могу. Мне надо. Что вам надо? Вы хоть на секунду о себе забудьте. У вас дочка находится на грани жизни и смерти, а вы передо мной глупые слезы льете. Я лекарства купила на последние деньги. Вашей дочке нужно не лекарство, а ваша любовь. Давайте рвать заявление. Не уговаривайте меня, умоляю. Я не могу. Вы не понимаете. Андрей? Аня? Почему не звонит Андрей? Я все сделала, как ты сказала. Сладкого совсем нельзя? То что нельзя вообще? Вот что у нее так, девчонки, живот так тянет сюда? Николайчик, мы вашу соседку уже выписываем. Вита Игоревна, это правда, что, что она, от своего ребеночка отказалась? Так, милые мамочки, слушай меня внимательно. Это касается всех. Давайте, когда будет Гринь уходить отсюда, свои комментарии мы будем оставлять при себе. Ясно? Да ее убить мало. Ребеночек при смерти, а она? Мамочка, а вам вообще нервничать нельзя, а то родите меня здесь раньше времени. Вита Игоревна, все равно, скажите, что с ребенком? Надежда хоть есть? Николайчик, вам своих детей мало? У вас, слава богу, 9 душ. Чего вам не имется? Надо же что-то делать. Делаем, делаем. Да-да. Извините, можно? Да, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Екатерина Сергеевна. Да. Мне кажется, я знаю, почему недоношенное дитё никак не выкарабкается. Да.
Ну-ка, просветите. Да ребенок, он чувствует, что мамка от него отказалась. Ты ему скажи, мамка тебя любит, и все, дитё сразу веселеет. Так нет мамки-то. Где же ее взять-то? Ну вот я почему и пришла. Ой, Екатерина Сергеевна, можно я буду подходить к ней? Я просто побуду рядом, скажу ей: ты мое солнышко, ты радость моя, красавица моя, Настенька. Все. Так вы что же уже и имя ей дали? Вот тебе и мамка. Всю медицину за пояс своей колыбельной заткнула. Материнская любовь чудеса творит. Девочка сама задышала. Теперь будет проще. Можно? Да, Ольга, входите. На что жалуемся? На жизнь? Дочку хочу вернуть. Помогите. А как же ваш этот мужчина, который… Андрей. Он уехал в Польшу с Аней. Я должна забрать свою девочку и искупить перед ней свою вину. Понимаю. Но, к сожалению, это невозможно. Почему? Она умерла? Нет, она не умерла, она жива. Она была просто недоношенная. Я лекарство купила, ее спасли. Мне мое сердце подсказывает. Знаете, Оленька, у вас недоношенное сердце. Единственное, чем я могу его успокоить, это сказать вам, что у вашей дочери замечательные родители, мама и папа. Кстати, назвали ее Настенькой.